Ой, друзья, всем привет! Я решила снимать, и я иду с магазина домой. Вот, жесть, такая метель. Ой. Вот, и да, я вам сейчас покажу. Просто пакет, ну, с пакетом очень холодно, я надела перчатки. Вот, да, сейчас их сниму. Очень неудобно в перчатках. Вот, короче, да, пакет мой. Идемте. Вот, я решила поснимать, не знаю почему, мне просто вот там где-то мой дом. У меня еще уже камера немного спалилась. Жесть. Вот, все. У меня руки трясут, потому что... Простите, у меня руки трясут. Я не знаю. Я жутко устала, у меня руки просто отваливаются. Ну, пойдемте. Вон там мой дом. Еще не скоро мы к нему придем. Вот это дома тут. Я в поселке живу, у нас тут магазинчик просто есть. И у нас сегодня гости. Буду снимать. Просто руки отваливаются. Как бы так полегче. Вот. Как-то так несу на плече. О, жесть. Ой, блин, тут скользко так. Жесть, я чуть не упала. Смотрите. Офигеть. Блин. Жутко. Ужас. Нереально. Я не могу, я не дойду. О, жесть. Ну все, я не могу, я не знаю, что тут делать. Я, кстати, прям купила перчатки. Ну вот. Ну, достаточно дорогая была. И я ее купила для слаймов моих. Вот, я вам покажу. Вот. У меня закончилась пенка. Я решила купить. Там где всегда все для пирога. Будем пирог. Ай, ягоды делать. Жутко делать пироги. Я не знаю, ой, что делать. Вот. Дома. Ой, далеко. Ой, жесть, ребят, я не знаю. Вот, дома тут. Я, кстати, вот это очень красивый. Вон там узоры у нее на окнах красивые. Вот. А вот где-то вон там. Сейчас. Вот. Нет, не могу больше приблизить. Он где-то вот там, вот это мой домик, крышка. Крыша от гаража видна. Вот. Но не весь дом. А, нет, это не мой еще дальше. Мой вон. Ну, короче, я вам покажу как-нибудь. Когда дойду немножко. Вот. Ну, да, короче, я тут хожу. Машина тут. Вот машины тут уже все приехали. У нас, кстати, снег. Как у вас в Москве? Я живу за городом. Как у вас в Москве? Кто меня смотрит из Москвы? Вот, как у вас напишите в комментариях, есть ли снег. Вот, я недавно была в Москве просто, и там вроде бы был снег. О, вот, кстати, что тут снег? Это не мой дом, я не знаю, что это. Вот еще красивый. Вот. Жутко болят руки, много не знаю, как донесут. Пойдемте, побежали. Жесть. Блин, офигеть, я чуть не поскользнулась. Люди, смотрите. Это же там сейчас кто-то идет. Вон там стоят, у меня смотрят. Вот они. Вот. Так, мне стрёмно. Пойдемте, я на середине дороги прям просто. О, мой дом впереди. Ой, жесть. Блин. Жутко. У меня просто красные руки. Реально, для меня это тяжело. Там еще мука 2 килограмма весит. Я такая, ну, зашибись. Пойдемте. Сколько на улице, что я могу сказать? Холодно достаточно. Да, вот
дома тут всякие. Вот что могу сказать вам, не знаю. Вот. Вот, да. Пока что все. Больше ничего не могу сказать. Еще мне жутко холодно. Рукам. Не ногам, вообще на улице достаточно тепло. Снег попадает, вот. У меня еще чехол такой пушистый попадает туда, извините. Ай, блин. Я вижу. О, машина едет. Вон машина какая-то, вам не видно? Вот. Вон мы почти подошли к дому. Ну, как почти? Максимум километр еще нам идти. Ну нет, не километр. Да, километр. Или нет? Короче, мне кажется, километр, потому что достаточно далеко еще. Вот. Да, километр. Вот. И там машина едет. Вы слышите? Вот. Машина. Вот, еще какой-то дом. И вот машина. Вот. И вон мы подошли почти к дому. Ой, жесть. Очень холодно рукам. Но с перчатками неудобно. Без перчаток удобно больше. Ну, очень холодно. Я не знаю. Это самое ужасное в мире. Вот что это за куча тут, кстати. Этот дом просто не огражден вообще никаким. Ничем вообще. И тут, короче, у них какая-то гора мусора, мне кажется. Это реально гора земли. Вот, там вот фонтанчик, который включают летом. Сейчас покажу. Блин, за столбом не видно. Ну, короче, вот он. Вот этот фонтанчик, вот он. Вот этот. Жесть. Да. Вот, значит, пойдемте. Это очень красивый тоже такой дом. Тут вообще дома очень красивые. Мне они самые нравятся. Ой. Так. Я взяла в левую руку телефон и буду продолжать снимать. Очень красиво. Уже все готовятся к Новому году. По крайней мере, они что-то повесили там себе. Не видно. Ну ладно. Реально передохну немножко. Вот дома. И вот мой дом прекрасный. Вот он. Вот это, короче, вот немножко тоже кусочек видно. Это, короче, крыша от гаража видно, такая оранжевенькая. Вот, и да, короче. Нам еще долго идти. Ладно, давайте, пошли. Нет, все-таки одену. Или нет? Просто в перчатках жутко неудобно. Я думаю, я дойду. Сколько мне выйти? Мало. Вот. Это фонтанчики вблизи. Его что-то делать, ремонтировать, наверное. Вот фонари какие-то. Летом тут очень было красиво. Сейчас... конечно, снежок, но вот он, видно, вот он. Это не мой дом, это чужой, вот он. Я почти, блин, к нему подошла, вот он, тут его, в принципе, видно. Так, вот он, вот это мой дом, вот он. Но его все-таки не полностью видно. Вот, сейчас мы дойдем до него. И вот он. Идем. Я почти подошла. Ура! Ой, жесть, рука просто отваливается. Я рада, что подошла. Тоже около-то кости. Ура! Я вот счастлива. Я счастлива. Обожаю. Уже скоро отваливается. Машина грязная, папина.
Он недавно просто с охоты приехал и привез мясо нам. Короче, мы будем уезжать, мы гостей пригласим. Вот. Сейчас для пирога из лесных ягод будем делать. Вот, это наш пруд, где мы летом купались. Теперь он замерз полностью. Ну, кататься на нем нельзя, потому что он все равно внизу подогревается. Ну как подогревается? Как бы он на нем будет кататься, потому что он внизу, у него механизм. То что он... Вот и папа. Привет, пап. Я купила все. В таком виде. Вообще. Ты фотографируешь? Я не фотографирую, я снимаю. Сняла? Да. Я там Мишке Лего принес, А ты еще, хулиганка, попой получше. Что? Кто нашел Барни и почти все съел? А, это Ксюша, мы с Ксюшей нашли. Да. Так, Вот. ладно. Да. Там у Мишки раскраски с ним, поиграй, ладно? Да, я поиграю с ним. Короче, привет. Я пошла. Да. Вот все. Конечно, у нас холодно, у меня руки просто. Смотрите, они трясутся. Просто не могу, я серьезно, они трясутся. Жесть. Жесть. Я не могу. На камера со мной трясется. Жесть. Так. Привет. Иду раздеваться. Да, я готова. Жесть. Так. И, короче, сейчас буду... Ой, у меня носок снялся. Жесть. Так. Сначала пойдемте со мной. Так. Мам, привет. Это я пришла с пакетом. Все. Ты рыбу готовишь сейчас? Понятно, вот что купила. Хорошо, сейчас. Вот. Пойдемте. Я купила ее. Ура! Все. Да. Миша тут лего свою написал. Собрать. Надо собрать. Миш, помахай зрителям. Вот это мой братик Миша. Привет. Да. Он собирает лего. А что ты делаешь? Я тут снимаю и буду сейчас маме помогать. Вот. Вот слайм мой. Все, и Смотри, пялка. какая миленькая собачка. Ты тоже сюда поставишь, чтобы... Вот, все. А это что? Ну, я с вами прощаюсь. Сейчас будет вторая часть моего влога. Это будет где-то вечером. И всем пока-пока. Понятно.